Просто понимаешь, бойцы песок, блядь, сыпят в топливную систему в танке, блядь, чтобы, блядь, не идти в атаку. Вон оно что. Молодцы, именно, молодцы. Никому не доверяй вообще, никому. Да кому тут доверять? Никому. Ты имеешь в виду, что ли, местных, блядь? Да, да, да. Ты чего, прикалываешься? Даже если начальству не верю, блядь. Ну, понятно, выполнять обязанности, но всегда с поправкой на то, что... Нет, я тупые приказы не выполняю, я отказываюсь просто, и все, блядь. Вот я тебе про пологи рассказывал, когда мы там сидели 16 лет. Ага. Когда нас там, блядь, крошили, как котят, блядь. Ну, ну, он же, блядь, ну, отправлял меня, блядь, там, на танке, блядь. Ну. Дебила кусок, блядь. Блядь, нахер послал просто, и все, блядь. Вежливо, вежливо, корректно. А ничего за это не будет, что ли, типа? Ничего не будет.